Я немножко приболела, и сейчас покажу, как я лечусь. Видите, народными способами, средствами, так скажем. Это овес. Овес промыли, замочили, дальше в термос его. И уже когда он в термосе настоится, вот так наливаю. Налила я его из термоса в чайник, сюда лимон добавила и специи и гвоздики. Все это для укрепления организма. Ну и вот хожу в течение дня, все это пью. В следующее видео покажу, как я еще лечусь. А вирус на самом деле просто очень мощный. Овес еще полезен для печени. Хорошо очищает печень. Обратите просто на него внимание, его пьют. Овес пьют даже после очень сложных заболеваний, чтобы он также помогал восстановиться печени и организму в целом.